И вы на канале Фанов. Я, конечно, это первое видео, поэтому не так уж и цените. Надеюсь, вам понравится это видео. Поэтому, пожалуйста, подпишитесь. Ну или 5 лайков, если вы хотите. Вы хотите это Brawl Stars. У меня есть видео Brawl Stars. Я могу вам типа старое видео показывать. С первого сезона там Brawl Pass. Есть тут подписчики такие или нет? Но я пошел. Ну или вы и продолжайте смотреть. Да, смотрите. Это такой режим крутой. И наблюдатель такой... ГГ, пацаны. Да, для члена экипажа именно типа. Член экипажа, если он спалится, типа, он может спалиться себе вентиляцию или убьет. Он не увидит, кто будет рядом. Это прикольно. Жаль, что я одного делал предателя, но бывает. Мама, можно я завтра пойду? Я не знаю, кто предатель, конечно, но могут спалить. Доли, какашечок. Какашечок. Навигация. Они что ж за меня? Ты сказал, это прятки, а прятки это не голосовать. Все понял. Все. Где еще одна, Ваня? Деревянная. Прятки, просто прятки. Я не знал. Я забыл, что такое режим. Надо просто прятаться. Фил предатель. Ё-моё, Фиолет, это страшно. Очень, конечно, страшно, но это прикольно. Прятки хорошая игра. Чё, как? Кто-то ходит. Ой, ё-моё, фиолетовый труп. Ой, ё-моё, какой там труп? Белый. Ой-ой-ой-ой. Очень страшно. Но я все равно осталось, меня даже убьют. Не, ну прикольный режим прятки. Я буду снимать его. Жалочка. Ну, погнали дальше. Это Ванина. Да ну, это прикольный режим. Жалко, что это последняя катка, конечно. Ну, Ваня. Сказал быстро. Надо сказать, ты все знаешь. Чё? Сколько лет Путину? Оно быстро. 36. Нет. Сколько? Старый какой-то, я не знаю. Ты все знаешь. Путин какой? Кто, точнее, Путин? Президент. Путин красавчик, дебил. Ты понимаешь, что я это снимаю? Путин красавчик, пацаны. Спасибо, подписывайтесь на канал Фанов. Марлишенто. Погнали! Путин красавчик. Нельзя, кроме света. Репорт нельзя. Короче, Он. I'm sorry. Я хочу быть предателем теперь. Хочу быть. I'm sorry, Иван.
Да блин, если бы предателем, то хорошо было бы. Я еще повторю. I'm sorry. Не ори, поже. Окей, ты долбоёб. Ты даже не обратил внимания. Говоришь, Ладно, вот так прости. сделаю. I'm sorry. Зачем? Очень страшно, конечно. Очень страшно. Очень страшно, если ты увидишь такого предателя, и он тебя убьет. Главное, знать, кто предатель. Но, блин, это самое трудное Ты просто КВС. ходишь в Discord, не знаешь, что это, да? Да. Иван Калитка, фанок. Сука, спасибо. А почему я? Что он долбоёб, что? Это смешно какой-то, ну, блин, это биполярчик. И типа, пока никого. Ну, блин, то, что я по шикатке остался желтый. А, он читерный, что ли? Подожди. Или что? Точно, залететь в прятки щитами просто дыш. Я думаю, это желтый. Я думаю, что это желтый. Может, ты перестанешь? Ну, пацаны, я думаю, бесполезно вам показывать. Но на самом деле хочется вам, блин, посмотреть. Чуть и хочется. А ты рили записываешь? Я рили записываю, а ты как думал? Я не рофлю. Я никогда не рофлил. Когда я уже научился, короче, да. А почему я видел, что двери открывались и закрывались? Да нафига? Бараш предатель. Будем кто? Блин. Красавчик. Не будем ничего, там уже мат. Сука, блядь, иди нахуй. Саша, мне не смогу запикать. Долбоёб, сука. Может, тебе просто запикать? Пи-пи-пи-пи-пи. Долбоёб. Лэрик. Я, короче, пацаны, кто подпишется или нет, знает, как его зовут. Один мат, один Лэрик. Блять, тут только выложить, ебануться надо. Не трогай меня! Я ее нашел. Че, нашел, да? Да. Ну ты кидал мне, я потом тебя кинул в жопу. Понимаешь, да? Это, конечно, длинное видео, но... Берешь такой, делаешь монтаж и все. Ну да, кстати, да, хорошо. Хорошая идея. А там что, не идет трактор? Теперь я могу зайти в Brawl Stars, поиграть, да-да. Шучу. Brawl Stars я не играю. Чё так далеко я поднялся? Ай, блин, ему надо лагаться как-то. Бараш, победи. Бан. Короче говоря, нет, туда... Уи, это ламба, а это гелик, вода, это бумага, это деньги. Уи, это ламба, а это гелик. Не, ну Бараш, конечно, читер, да, но... Красная полоска, вот это полная, значит ты посмотрел. Ты посмотрел. Теперь ты оранжевый. Теперь он оранжевый, смотри. Не, ну так прикольно выглядит. Надо закрыть чок. Что, серьезно, без этой штучки? А я был прав. Понимаю.
Не, ну прикольно выглядит, правда. То, что вот эта штучка не видно. Не назад. Да блин. Я не знаю, кто может. Кто скажет, тот молодец. Опять! Он опять предатели. Читер. Настоящий читер. Кикнули. Понимаю. Настоящий. В принципе. Бедный бараш. Барашка вышла из сети. Я хочу смайлик. Как сделать смайлик такой? О. Прикольно, да? Да. Я плачу. Ну, вот Ваня. Все, я раскрыл секрет. Я запикаю. Я найду, как это сделать. Это первое видео будет. Это Иван Ковартурович его зовут, короче. Я, короче... 2006 год, да, он школьник. А ты думаешь, что... Короче, трейлерки все знают будут. Если ты выложишь, я найду это видео. Я, пожалуй, Давайте, блин, уже голос собака. Да, хорошо. Я не знаю. И Бараш опять предатель был. Бараш... Я чему забанили? А почему? Чему? Чё? Чем? Давайте, уже начинаем уже. Я, короче, хороший монтаж сделаю. Ты его хороший монтаж. Да, долго буду делать. Специально. Буду на руки делать. Да. Я вот хочу этот режим, как он стал сейчас популяр. Это прикольно. Надо не прятки сделать, и все. Вот в чем секрет. Сколько ты жёчек взял уже сегодня? Блин, опять жёчку. Может, я, конечно, сделаю монтаж, но может, ты сделаешь нормально уже? Саша, я, конечно, сейчас это все уберу. Я уберу, это не ной. И сделаю все нормально. Что именно? Про вот. Вот. Вот эту вешалку. Ах, точно, блин. I'm sorry, говорил же тебе. Точно. Да не, это вешалка моя. I'm sorry. Ты ларь или что, блядь? Ну, я все сделал. Только подушку надо. Это твоя? Это тоже. Я собираю. Где вешалка моя? Отвечай! У тебя. Где? Не важно. Не ори. Да куда ты дел вешалку, а? На, подушку эту. Давай. Охренел вообще. Ты не видишь, где подушка? Я... Ой, блин, подушка. Где вешалка? Ты дебил? Я это сложил и хотел сейчас убрать. Ты долго. Надо было уже сразу все делать. Идиоты. Блин. Да не. Я хочу настоящую карточку.
черный, что? Ну почему? М.